Алло, привет. Я хочу на день рождения. Сложно просто. Ну, я, наверное, хочу какое-нибудь животное. Да. А, у тебя собака. А у меня вообще ничего нет. Кого? Бегай. Это хомяк. Нормально, я такая смотрю. Тут хомяк. Я вообще даже не знаю. Все, пока. Пока. Так вот, я ее назвала Соня. Хомяка. Вот мама мне купила да? Купила клетку, но мне для Сони. Отличная клетка для отличного хомяка. Что он делает? Иди какашку. Ну, всем пока. С вами была Машка и... Кто там был? Кто там был? Какашка, да? Какашка. Короче, почему Соня мы называем? Потому что она постоянно спит, а какашка, потому что она какает. Это вы видели ее клетку. Но я уже показывал видео. Видео. Подписывайтесь на наш канал Сони. И ставьте лайки. Или пальчики вверх. Да. Если ты не подписан или не подписана, подпишись. Да иди так туда. Ты мне мешаешь говорить. Ты сама бы что сказала? Такая большая речь. Обалдеть, я это в жизни не сказала бы. А сегодня хочу будет. Позырь ты в камеру. Знаете, как мило очень.